Игра «Слово-вет» поможет увеличить словарный запас и развить фантазию. Цель игры — называть слова в соответствии с выпавшей буквой и темой. Буква определяется с помощью зеленого и желтого кубика, а тема — с помощью белого кубика. Бросаем кубики. Тема — животные. Исходя из выпавших значений на кубиках, находим первую букву слова. А. Акула. Если игрок не называет слово, он получает штрафной жетон. Клетки на игровом поле разные. Называем одно слово на эту букву. Называем два слова на эту букву. Можно назвать слово на любую букву заданной темы. Игра заканчивается, когда истекло оговоренное время или кто-то из игроков набрал установленное количество штрафных жетонов. Слово-вет. Играйте с удовольствием и пользой.